Я житель Харькова. Я хочу сказать, почему в правительстве нет ни одного э, члена правительства с восточной части. Ни одного. Все заняли действительно бандеры. Западная Украина стоит у... Области, к России и лично Путину, а также от защитников города Харькова. Харьков. Мы, жители города Харькова и области, обращаемся к вам с просьбой о защите наших жизней, нашего имущества, наших интересов. Просим вас и Россию обеспечить и гарантировать нам доведение до мирового сообщества, всех наших требований и просьб. Здесь и сейчас, все сняли, да, поворачиваем. Да, еще, еще, еще. еще. Сейчас я еще раз покажу. Шестой пункт, шестой пункт, последний. Конкретно о, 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 с просьбой. Еще, еще, еще. В В сейчас я еще раз покажу. Шестой пункт, шестой пункт, последний. Конкретно по с просьбой ввести Харьков и Харьков, Харьковскую область миротворческие войска Российской Федерации. Откуда там припарковали автобусы? И количество их. Сон, мужики, да. Ничего себе. Потратились, ребята. Ничего себе потратились, ребята. А я раз думаю, неужели в Харькове столько сторонников? Столько сторонников.

это получается из соседней области. Донецк, ЖД вокзал, Макеевка. Вот они какие у нас харьковчане сейчас на площади. Прямо камень с души, честное слово. Я так расстроился. так расстроился, что столько харьковчан поддерживает, поддерживает. Ну, вышли же сами, я думаю. Этих... Что такое цензурное придумать, чтобы выразить свое отношение, не получится. Не знаю, мне быть. не надо, кому-то надоело, я думаю, что понятно, обилие людей, Нашло свое объяснение ЖД вокзал Маяк Просрекция Лича Нет, это тоже что-то не Хари. А, ну вот опять Донецк Это же еще съезд у нас сейчас здесь проходит Со северных регионов Украины, с восточных регионов Украины Ну, в общем, я не думаю, что это Депутаты съезда на этих автобусах приехали. Так что это как раз массовка. Нерегулярные перевозки, это, конечно, радует. Я надеюсь, они будут в таком смысле крайне редкими перевозками. Надеюсь, это будет последний. О, вон на автобусе написано «Man Top Used», что, в общем-то, можно даже перевести, перевести довольно-вольно Человек использованный по высшему классу, поскольку топ это высший, а юст это использованный соляви.